Здравствуйте, уважаемые коллеги! Начинаем четвертое заседание. Вначале перед вами выступит проректор по образовательной деятельности КРИО Габова Марина Анатольевна. Добрый день, уважаемые коллеги! По поручению министра образования, науки и молодежной политики Республики Коми Натальи Алексеевны Михальченковой я сегодня расскажу вам о российской электронной школе. Ресурсы российской электронной школы доступны всем нам на портале «Российская электронная школа» по адресу resh.edu.ru. Здесь каждый учитель и каждый ученик найдет все необходимое для своего обучения. Давайте посмотрим видеосюжет о российской электронной школе. Что такое РЭШ? РЭШ – это российская электронная школа, созданная по поручению президента. Это то, что сделает учебу в мире новых технологий проще, удобнее и эффективнее для учителей, для учеников и для их родителей. РЭШ позволит создать единое цифровое образовательное пространство. РЭШ – это современные технологии плюс качественное образование для каждого ребенка, вне зависимости от места проживания. Каковы задачи российской электронной школы? Повысить качество образования школьников, сделать возможным график индивидуального обучения, помочь учителям освоить новые методики, помочь родителям заниматься с детьми дома, сделать новые технологии частью образовательного процесса, использовать образовательный потенциал регионов. Российская электронная школа расширяет границы процесса обучения. С РЭШ можно выйти за пределы школьного класса, совершить виртуальное путешествие в музей и побывать на концертах, быть на уроке вместе с родителями, выполнять интерактивные задания, заниматься по индивидуальному графику. Как и в обычной школе, в РЭШ есть контрольные и ставятся оценки. Как составляется программа российской электронной школы? Уроки проводят лучшие учителя страны. Программа проходит экспертизу Российской академии образования. Для учителей РЭШ – это способ создавать собственные уроки с помощью новейших технологий, а также использовать опыт коллег. База РЭШ – это самая крупная библиотека уроков в России. В ней есть методические материалы и видео, тексты и рисунки, тесты, контрольные, интерактивные задания, фильмы и театральные постановки. С РЭШ учитель может преподавать ученикам, которые не способны посещать занятия, обеспечить индивидуальный подход к каждому ребенку, выявить пробелы в знаниях и быстро восполнить их. Родители школьников часто задаются вопросами: как помочь ребенку справиться с домашним заданием, как грамотно объяснить пропущенный материал. Эти проблемы поможет решить РЭШ, расширяя границы школьного пространства. В РЭШ родители могут заниматься с детьми ровно столько времени, сколько необходимо каждому ученику для усвоения курса по каждому предмету. Электронные тренажеры помогут ребенку лучше усвоить материал, а электронные контрольные покажут родителям, насколько хорошо их дети справляются с программой. Мир не стоит на месте. Новые технологии, новые знания, новые методики. РЭШ – это доступные современные технологии качественного обучения для всех школьников страны. Единые методики обеспечивают преемственность образовательных программ. Учиться в РЭШ интересно не только детям, но и родителям. Апробация ресурсов российской электронной школы проходила у нас в республике, по всей стране она проходила в ноябре-декабре 2017 года. И наверняка многие из вас тоже в этой апробации участвовали. Если вы внимательно посмотрели, то уже на сегодняшний день есть определенные изменения, дополнения, появились театральные постановки, фильмотека загрузилась. Каждый учитель может найти здесь необходимый материал для проведения уроков. Мы можем осуществить выборку по предметам, например, посмотрим алгебру. И на сегодняшний день представлены здесь материалы с 7 по 11 класса. Если мы возьмем раздел 2 выражения тождества уравнения, то увидим урок 67, 7 класс, решение сложных текстовых задач на движение. И здесь представлен видеоролик, который иллюстрирует тему. Добрый день. Тема сегодня
уже тут рассказали, ребенок может просмотреть это дома с родителями. Далее, по каждому уроку предлагается конспект урока, который вы можете взять за основу и при необходимости дорабатывать и перерабатывать, дополнять. Есть упражнения и задачи для отработки определенных умений и действий. Например, посмотрим. Предложена задача, и нужно выбрать выражение, соответствующее решению. Кроме того, есть проверочные задания к каждому уроку. Но для выполнения проверочных заданий необходимо зарегистрироваться и войти в систему под логином и паролем. Все остальное в открытом доступе без логина и пароля. То есть выборку можно сделать по предметам, можно сделать выборку по классам. В разделе «Учителю» вы сможете найти учебные планы, тематические планы, рабочие программы по учебным предметам. И если вы регистрируетесь непосредственно на портале, можно создавать свой класс и там работать уже непосредственно с учениками. Есть раздел для родителей. Родитель может записать ребенка в виртуальную школу, зайти в школу. И, конечно, информация для учащихся, где тоже они могут записаться в виртуальную школу и проходить контрольные задания. На заседании предыдущих РМО по другим предметам мы давали домашние задания для учителей. Я бы рекомендовала вам тоже это домашнее задание выполнить, ознакомиться с ресурсами Российской электронной школы по вашему классу, по вашему году обучения и для себя выбрать то, что вы могли бы встроить в свои уроки. Успехов вам! И сейчас передаю слово руководителю РМО Ольге Васильевне. Пожалуйста. Спасибо вам большое. Тема нашего сегодняшнего заседания – это исследовательско-проектная деятельность учащихся. Сегодня выступят Поздеева Валентина Тимофеевна, Супряткина Ольга Ивановна и Бенгер Ольга Валерьевна. Итак, здравствуйте, уважаемые коллеги. Первый вопрос, с которым мы разберемся, это проектно-исследовательская деятельность. Разберем основные понятия, которые связаны с данной темой. На сегодняшний день во всех школах с 1 по 7 класс реализуется федеральный государственный образовательный стандарт начального общего образования, федеральный государственный образовательный стандарт основного общего образования. Есть пилотные школы, в которых реализация ФГОС проходит уже до 9 класса. И если мы обратим свое внимание на эти нормативные документы, то и в Федеральном государственном образовательном стандарте начального общего образования в пункте 22 есть ссылка на то, что в школе должна быть организована работа с одаренными детьми, в частности по организации проектно-исследовательской деятельности. То же самое можно сказать и про федеральный государственный образовательный стандарт основного общего образования. В пункте 18.2.1, где находится программа развития универсальных учебных действий на ступени основного общего образования, также есть ссылка на то, что на этой ступени образования у учащихся должны быть сформированы основы культуры исследовательской и проектной деятельности. Также основными документами школы является основная образовательная программа, в частности начального общего образования и основного общего образования. В содержательном разделе данных программ также есть, если говорить про начальное общее образование, особенности, основные направления, которые реализуются в рамках проектной и исследовательской деятельности учащихся. И также в содержательном разделе основной образовательной программы основного общего образования есть программа развития универсальных учебных действий, и там также отражаются особенности реализации направления учебно-исследовательской и проектной деятельности.
Также ваше внимание я бы хотела обратить на концепцию развития математического образования в Российской Федерации. В некоторых пунктах этой концепции также есть ссылка на то, что по окончанию основного общего образования учащиеся должны уметь выполнять проекты и исследования. В частности, в пункте 2, это основное общее и среднее общее образование, есть ссылка на то, что ученик должен уметь делать математическое исследование. И также в ссылке, как подготовка учащихся к вузу. Учащиеся также должны иметь представление о математических исследованиях и проектах. Давайте сразу разведем эти два понятия – проект и исследование. Под проектом понимается деятельность, которая имеет по времени начало и конец. И также по окончанию этой деятельности есть заранее определенный результат, то есть цель, к которой мы стремимся. При исследовании же не всегда может получиться та цель, которую мы ставили в самом начале. В начале деятельности мы ставим гипотезу, и к концу деятельности гипотеза может подтвердиться частично, либо не подтвердиться. Поэтому главной деятельностью исследования является образовательный результат. Какие виды проектов есть? Виды проектов делятся по доминирующей деятельности. Это исследовательский, информационный, практикоориентированный, творческий, игровой проект. Если говорить про главную цель каждого из этих видов проектов, то при исследовательском проекте главная цель – это выдвижение и проверка гипотезы с использованием научных методов. Информационный проект, он направлен на работу с информацией. Практикоориентированный проект – на решение социальных проблем прикладного характера. Творческий проект – результатом данного проекта является творческий продукт. Ну и игровой проект – это проект, когда изначально определены роли учащихся, правила взаимоотношений, то есть игра как таковая. Кроме этого, проекты могут делиться по содержанию. Это может быть монопроект, то есть по одному предмету, межпредметный проект, когда он не связан ни с каким конкретным предметом, а между предметами находится, то есть, например, между математикой и биологией, или надпредметный проект, то есть выше по уровню образования, которое дети получают в основной школе. По объему могут быть краткосрочные, среднесрочные, долгосрочные проекты. Ну, думаю, здесь объяснений не требуется. Какие возможны продукты при различных направлениях проекта? Вы можете видеть в таблице. При исследовательском проекте, как правило, это открытие нового знания, это экспериментальная проверка будет. При направлении проекта инженерный проект, как правило, на выходе мы получаем различные макеты, схемы, планы, карты. Если проект практикоориентированный, то это может быть сценарий, проект закона, программа действий, документ, это может быть стенгазета, оформление презентации, оформление стенда. Если направление проекта информационное, то результатом может быть доклад, статья, выступление на конференции, например, альбом, создание брошюры. Ну и к творческим проектам здесь, конечно, разносторонние могут быть продукты. Некоторые из них я выделила, это рассказы, стихи, концерты, эссе и так далее. Также давайте проведем сравнение между проектной и исследовательской технологией. Есть отличия, о них уже было сказано, но здесь более подробно. Во-первых, если говорить про направленность действий, то в проектной технологии важен сам процесс, а в исследовательской технологии образовательный результат. Если говорить про соотношение цели и результата, то в проектной технологии результат всегда равен цели, а в исследовательских технологиях возможна альтернатива. Может подтвердиться гипотеза, может частично подтвердиться, может не подтвердиться. Если говорить про значимость результата, то у проектной технологии только практическая значимость, потому что всегда есть предел той технологии и той цели, которую ставят при применении проектной технологии. Ну и у исследовательской технологии значимость результата гораздо выше, потому что, как правило, происходит создание нового интеллектуального продукта. Если посмотрим на этапы деятельности, то по этапам деятельности также проектная и исследовательская технологии отличаются. При исследовательской технологии этапов применения несколько больше. По классификации проекты бывают учебными, и мы большое уже количество видов проектов проговорили ранее. Особое внимание хочу сделать на исследовательский проект. То есть это не применение чистого исследования, это исследовательский проект, когда тоже ставится гипотеза, но на выходе после окончания исследовательского проекта может получиться какой-то продукт.
Этапы работы над проектом или исследованием. Это основные этапы, укрупненные. Первый этап – это всегда подготовительный этап. Второй этап – это практический, когда происходит либо подтверждение, либо опровержение гипотезы, либо непосредственно создание продукта. Ну и третий этап – это заключительный, как правило, анализ результатов, либо обобщение опыта полученного. Ну а теперь обратим свое внимание непосредственно к опыту организации проектно-исследовательской деятельности в Русской гимназии. Добрый день, уважаемые коллеги! Я хочу познакомить вас с работой по организации проектно-исследовательской деятельности в МАО «Русская гимназия» в рамках реализации в ГОС начального общеобразования и основного общего образования. В нашей гимназии проектная деятельность является составной частью образовательного процесса и проходит во внеурочное время в течение учебного года. Согласно положению о проектной деятельности в первых 11 классах МАО «Русская гимназия» определены цели проектной деятельности. Это формирование учебных универсальных действий учащихся, овладение учащимися продуктно-ориентированной деятельностью, развитие творческих способностей и инновационного мышления, общение и сотрудничество учащихся с группами одноклассников, учителей, специалистов за счет потенциала и многообразия целей и задач и видов проектной деятельности. В нашей гимназии в проектную деятельность вовлечены все учащиеся с 1 по 11 класс. Участие в данной работе носит добровольный характер. Работа над проектами, создание творческих групп, выбор темы начинается уже в начале учебного года. С октября по март идет работа над проектами. Количество выполняемых проектов определяется программой внеурочной деятельности каждого учителя и по учебному предмету. Представление итогов проектной деятельности осуществляется на ежегодном фестивале проектов в последнюю неделю третьей четверти. Фестиваль проектов придуман в нашей гимназии для того, чтобы дети учились представлять и защищать свои работы на публике. На фестивале проектов ребята представляют результаты своей деятельности над проектами. Представление «Защита» проводится в устной форме с обязательной демонстрацией фрагментов проекта или его короткой демонстрационной версии. Гимназический проект имеет четкую структуру и состоит из взаимосвязанных этапов планирования, реализации и оценки, образующих проектный цикл. Проблематизация, целеполагание, планирование, реализация, рефлексия. В прошлом году было представлено на фестивале проектов более 30 работ по таким направлениям, как исследовательское, прикладное, информационное, социальное, игровое и творческое. Оцениваются проекты членами экспертной комиссии, в которую входят руководители учебных проектов и представители администрации школы. Оценивание происходит на основании критериев, изложенных в оценочном листе проекта. Оценивается постановка цели, глубина раскрытия темы, разнообразие источников информации, целесообразность их использования, личная заинтересованность автора, творческий подход. Проектная деятельность в начальном звене носит ознакомительный характер и состоит из простых, краткосрочных, коллективных и групповых творческих проектов. В основной школе проекты чаще всего носят творческий характер. Форма взаимодействия учащихся происходит зачастую в малых группах или парах, что является пропедевтикой выполнения индивидуальных итоговых проектов в 9 классах. Под проектной деятельностью понимается целенаправленная организованная работа, проводимая творческими коллективами учителей и учеников, непременным результатом которой является создание собственного интеллектуального продукта, предназначенного для активного применения в научно-познавательной практике сегодняшнего времени. Учащиеся 6 А класса представили на фестивале проектов постановку «Путешествие с маленьким принцем», показав умение работать в коллективе, сплоченность и уважение друг к другу. Учащиеся 5 Б класса, работая над проектом «Сыктывкар в числах и задачах», составили сборник задач, связанных с любимым городом. Особенностью проектов на старшей ступени образования является их исследовательский и прикладной характер. В ходе фестиваля проектов определяются лучшие проекты по следующим номинациям: самый эффектный проект, самый оригинальный проект, самый массовый проект и гран-при конкурса.
По итогам фестиваля проектов лучшие работы были представлены на муниципальных научно-практических конференциях «Родники Эжвы» и «Старт в науку». 2 работы были представлены на республиканской студенческой научно-практической конференции «Проблема образования и воспитания 21 века глазами молодых» и заняли первые места. Подводя итог своего выступления, хочется отметить, что проектная деятельность интересна и полезна как для учителей, так и для учащихся. С третьим вопросом выступит Ольга Валерьевна Бингерт, руководитель городского методического объединения. Добрый день, уважаемые коллеги. Тема моего выступления – муниципальная учебно-исследовательская конференция молодых исследователей «Старт науки». Современный мир является информационным миром. Объем информации увеличивается с каждым днем. Современная образовательная программа, направленная на формирование универсальных учебных действий и закрепленная в ГОС, предполагает прежде всего получение ими способов самостоятельного получения новых знаний. Научить школьника умению учиться – в этом задача современного учителя. Научиться чему-то, в том числе получению новых знаний, можно только в процессе реальной деятельности. Жизнь требует от школы подготовки выпускника, способного адаптироваться к меняющимся условиям, коммуникабельного, компетентного. Одаренные дети составляют бесценное национальное достояние нашей страны. Обладая высокими способностями, умением быстро ориентироваться в обстановке, мыслить самостоятельно и свободно от стереотипов, они в скором времени во многом будут определять содержание и темпы социального и экономического процесса. Именно для достижения учителям цели научить ребенка учиться и развивать творческие способности одаренных, в особенности учащихся, и проводится ежегодная муниципальная учебно-исследовательская конференция «Старт в науку». В 2018 году она уже пройдет 18-й раз. Данная конференция проводится в соответствии с планом работы Управления образования и администрации МО ГОС ТК на 2018 год в целях поддержки талантливых детей, создания условий для самореализации учащихся, имеющих склонность к научной, учебно-исследовательской и опытно-экспериментальной деятельности. Конференция проводится в период с 20 апреля по 11 мая и состоит из 2 этапов. Заочный этап с 20 по 28 апреля. Он предполагает экспертную оценку учебно-исследовательских работ учащихся членами экспертной группы, отбор для участия в очном этапе. Очный этап – пленарное заседание 11 мая. Данный этап предполагает выступление и защиту участниками своих работ на пленарном заседании. К участию в очном этапе допускаются не более 15 участников, набравших не менее 70% от максимального количества баллов в соответствии с критериями. Старт в науку проводится в соответствии с положением. Данная конференция является одним из направлений работы с одаренными детьми муниципальных образовательных организаций и рассматривается как этап республиканской научно-практической конференции «Молодые исследователи Республики Коми» и направлена на обеспечение преемственности при подготовке к ней. Цели конференции – формирование творческой личности, создание условий для самореализации учащихся, имеющих склонность к научной, учебно-исследовательской деятельности. Задачи конференции – выявление учащихся, способных к научной деятельности, развитие интеллектуальной творческой инициативы, создание условий для профессионального самоопределения учащихся образовательных организаций. Прием работ осуществляется строго в соответствии с требованиями положения конференции. Участники конференции, учащиеся 8-11 классов образовательных организаций. В прошлом году было 2 секции для 5-7 классов и для 8-11 классов. Необходимо представить заявку, работу на бумажном и электронном носителях, тезисы работ не более чем на 2 листах, отзыв наставника на исследовательскую работу. Работа может быть представлена в следующем виде: информационно-реферативные работы, проблемно-реферативные работы, реферативно-экспериментальные работы и поисково-исследовательские работы. Исследовательская работа должна быть оформлена в соответствии со структурой, указанной в положении. Объем не должен превышать 20 страниц. Для приложения может быть отведено еще 10 страниц. Время выступления каждого участника не менее 7 минут. Основное внимание должно уделить полученным результатам и их обсуждению. В заключение подчеркивается научно-практическая значимость работы. Компьютерная презентация должна быть представлена исключительно в виде схем, графиков, рисунков.
Работа оценивается жюри строго в соответствии с критериями, которые тоже подробно изложены в положении. Итоги работы конференции «Старт в науку» в 2017 году. Результаты исследований учащихся были представлены в 14 секциях, охватывающих основные области наук. Физика, космос, астрономия, биология, зоология, ботаника, география, краеведение, информационные технологии, робототехника, математика, история, история Коми-края, русский язык, иностранные языки, литература, обществознание, право, экономика, химия, экология и безопасность жизнедеятельности, МХК. В первом этапе конференции приняли участие 201 учащихся 5-11 классов. В 2016 году 138 учащихся из 27 муниципальных образовательных организаций. На первый этап было представлено 152 доклада. В 2016 году 114 докладов. Секция математика была представлена 17 работ. Большинство работ, представленных на конференции, соответствовало требованиям, зафиксированным в положении. В то же время жюри заметило системные недостатки. Поставленные цели и задачи не всегда соответствовали выводам автора и результатам учебного исследования. Преобладание в работах теории над практикой, недостаточно практических жизненных примеров, преобладание в качестве источников электронных ресурсов. Секция математика была представлена 17 работ, 8 из которых были признаны победителями и призерами. Были представлены следующие работы. Что видно из 4-го измерения? Замечательные математические кривые, игра математическая карта. 4-е измерение в геометрии, симметрия настоящая, флексагоны, цифровка в цифрах и задачах. Математические термины в кроссвордах. Зачем нам нужна математика? История циркуля и линейки. Таким образом, прослеживается положительная динамика в объеме представленных работ и качестве представления. В конце своего выступления хотелось бы сказать: не бойтесь проектной исследовательской формы работы, даже если будут ошибки и недочеты, то в дальнейшем вы сможете их избежать, тем самым совершенствуя свое педагогическое мастерство. Удачи в этом нелегком, но интересном поприще. Спасибо за внимание. Ну и с последним 4-м вопросом выступлю я, Валентина Тимофеевна Поздеева, учитель 12-й школы. Организация проектной исследовательской деятельности в 12-й школе. Поговорим только о основном общем образовании, это 5-9 класс. С 2012 года наша школа является муниципальной пилотной площадкой внедрения ФГОС, поэтому на сегодняшний день у нас с 5 по 9 класс уже реализуется федеральный государственный образовательный стандарт основного общего образования. И я расскажу небольшие моменты, как организована проектная деятельность у нас в школе. Мы к этому шли очень долго и на сегодняшний момент остановились вот на таком положении дел. В 5 классе у нас организовывается коллективный проект, ответственным является классный руководитель и срок выполнения данного проекта в течение учебного года. В 6 классе это коллективный информационный проект. В этом году это была неделя великих людей-юбиляров. Опять же, ответственным является классный руководитель и срок исполнения последняя неделя января. В 7 классе это коллективный информационный проект, так же как и в 6 классе, но в этом году для 7 класса мы выбрали год добрых дел в Республике Коми. Ответственными также являются классные руководители, и сроком исполнения является последняя суббота декабря. В 8 классе организовывается групповой проект, ответственными будут учителя-предметники по желанию учащихся. Сроком является исполнение 2-го полугодия. Ну и 9 класс, у них реализуется индивидуальный проект, ответственными являются опять же учителя-предметники по желанию учащихся. Сроком исполнения является 1-е полугодие. Какую отчетность предоставляют классные руководители и учителя-предметники в каждой параллели? В 5-8 классах представляют паспорт проекта, а также публичное выступление. Публичное выступление может быть организовано не обязательно на каких-то масштабных конференциях. Это могут быть наши школьные ученические чтения, это может быть выступление в своем классе, это может выступление быть в своей параллели, даже в параллелях младше или старше по договоренности учителя-предметника или классного руководителя. В 6 классе это представление тоже паспорта проекта, а также оформление информационного стенда. В этом году это была стенгазета. В 7 классе паспорт проекта, публичное выступление, а также оформление стенда. С публичным выступлением учащиеся выступают на ученических чтениях. В 9 классе обязательный паспорт проекта, а также публичное выступление.
образец паспорта проекта. Учащиеся 6 класса в прошлом году представляли данный исследовательский проект по теме «История циркуля». Как видите, основные наименования – это вид проекта, автор, учебное заведение и также краткое описание проектов по пунктам. В течение своей педагогической деятельности я достаточно долго работаю с проектами и исследованиями. В последнее время актуальным для меня является исследовательский проект, потому что на выходе можно получить какой-то продукт, который можно демонстрировать. Ну и перед вами 14 тем, с которыми я работала за последние 3 года. На мой взгляд, из любой темы можно сделать проект или исследовательский проект. Главное продумать структуру, как вы будете с ним работать. Ну и опять же, хочу поделиться конференциями, которые проходят, в которых участвую лично я. Это школьные ученические чтения. У нас в школе проходят на День науки 8 февраля в этом году, 2018 года были эти чтения. Также на уровне нашей школы проходит школьная учебная исследовательская конференция старшеклассников «Старт в науку» и является первой ступенью к муниципальной конференции, о которой сегодня мы уже говорили. Муниципальной исследовательской конференции молодых исследователей «Старт в науку». Также ежегодно проходит уже получившая статус межрегиональной конференции. Это межрегиональная научно-исследовательская конференция «Спиридоновские чтения». Ежегодно проходит в гимназии искусств. Также республиканский этап всероссийского конкурса научно-исследовательских работ имени Менделеева проводится тоже ежегодно. Также ежегодно в Томске проводится открытый конкурс проектных, исследовательских и творческих работ в рамках весенней конференции школ-партнеров. Приглашают к участию тоже все школы, классы с 8 по 11. Ну и всероссийский конкурс достижений талантливых обучающихся поколения науки. Какое решение мы можем вынести по итогу сегодняшнего заседания? Во-первых, обсудить на заседаниях районных методических объединений учителей математики опыт работы школы «Русская гимназия» и 12-й школы, рассмотреть на заседаниях районных методических объединений организацию проектно-исследовательской деятельности, а также районным методическим объединением учителей математики мы просим направить руководителю Республиканского методического объединения предложение по тематике собраний на 2018-2019 учебный год. Вот я тоже хочу сказать, что действительно мы ждали от вас каких-то сообщений, но ни одного сообщения не получили. Я хочу сказать, что пока тематика у нас не утверждена, мы все-таки надеемся получить от вас какие-то предложения, а также предложить свое участие, выступить с докладом на наших заседаниях. Ну, в конце я хочу сказать, что у нас в этом учебном году последнее заседание. Мы встретимся с вами в следующем учебном году. Хочу поблагодарить коллег за интересные сообщения. Вот я, например, как не являюсь учителем, но являюсь преподавателем Сыктывкарского государственного университета имени Екатерины Сорокина. Но мне было очень интересно послушать вот эту информацию. Всех благодарю за внимание. До встречи в следующем учебном году. До свидания.